Изучаем алфавит. Часть 3. Хе-хей! Привет! Привет, ребята! А чем мы будем сегодня заниматься? Будем весело играть, вместе буквы изучать. С карандашиками вместе Будем изучать. мы ромашки соберем. Буква Р. Солнце с радостью мы ждем. Буква С. Вот тюлень на берегу. Буква Т. Утка плавает в пруду. Буква У. Филин любит колбасу. Буква Ф. А хорек живет в лесу. Буква Х. Цапля очень любит спать. Буква Ц. Черепаха танцевать. Буква Ч. Друзья, мы ждем вас на канале «Три карандаша», где мы продолжим изучать алфавит. Хочешь увидеть новые мультики трех карандашей? Подпишись! Нажми на кнопку, куда указывают стрелочки, а затем на красную кнопку подписки. До скорой встречи!